Почему храпеть вредно для здоровья и как избавиться от храпа? Храп отравляет не только домочадцам жизнь, но и самому храпуну. Дневная усталость, раздражительность, ухудшение работы мозга, возникновение сердечной недостаточности и прочие проблемы со здоровьем – вот последствия храпа. Многие специалисты считают причиной храпа расслабление мягкого неба и небного язычка во время сна. Из-за определенных анатомических особенностей носоглотки возникает характерный вибрирующий звук. Ученые считают, что употребление некоторых продуктов способно избавить от храпа. Предлагаем вам 3 средства. Первое. Мята. Употребление горячего чая из мяты на ночь поможет избавиться от слизи в легких и облегчит дыхание. Также полезно в этом отношении эфирное масло мяты. 2-3 капли растворите в стакане теплой воды и прополощите этим средством горло. Ингаляции с использованием масла мяты точно лишними не будут. Второе. Оливковое масло. За 3-4 часа до сна при помощи пипетки нужно закапать в каждую ноздрю по 1 капле оливкового масла и постараться поглубже втянуть средство. Курс лечения примерно 3 недели. Третье. Кардамон. Кардамон хорош не только для приготовления волшебных блюд восточной кухни. Эта специя обладает уникальными свойствами разжижать мокроту и облегчать дыхание. В стакане воды растворите 1 чайную ложку меда, добавьте щепотку корицы и пол чайной ложки молотого кардамона. Пить средство нужно непосредственно перед сном. Натуральные средства позволят, если не полностью избавиться от храпа, то уж точно уменьшить его громкость. Врачи советуют избегать или совсем отказаться от молочных продуктов. Употребление на ночь молочных продуктов затрудняет отхождение слизи. Также нельзя курить перед сном, чтобы не раздражать слизистую носоглотки. Благодарю вас за внимание, пишите комментарии, ставьте отметки и подписывайтесь на канал.